Цель акции у нас одна. Не давать зарабатывать нашим оккупантам. Вот это наша цель акции. Покупайте украинское, поддерживайте украинского производителя. Ну, пока мы проводим акцию, чтобы люди знали, где российские заправки, где наши, Лукойл, ТНК, это сто процентов мы знаем, что хозяева россияне. Поэтому вот такая акция у нас. Полностью нельзя блокировать. Это нарушение закона, вы понимаете. Поэтому мы частично их блокируем и показываем людям, что где надо им заправляться, где не надо заправляться. И вот, как вы видите, активисты автодозора оставили одну заправку, чтобы люди могли заправляться. А в основном мы против того, чтобы деньги капали, как сказать, на оружие, на патроны Российской Федерации. Вітакуємо ці заправки, які належать Росії, тобто які користуються російським бензином, і ми вважаємо, що тим самим е, допоможемо українській армії і. Зробимо так, щоб менше коштів прийшло в Росію, за які вони будуть фінансувати свою армію і бути окупантами на нашій землі. Це глобальна політична ситуація, така зараз у світі, і не тільки Україна, а весь світ зараз протестує і вводить санкції проти Росії. Ми теж вкладаємо невеличку свою часточку. Належить окупантам. Я думаю, цього достатньо, щоб не заправлятися на заправці. подобные бренды российские финансируют агрессора, который сегодня торся на нашу на, в нашу страну, вот и пытается э, навязать нам свои правила игры, пытается захватить, э, угрожает нам танками, что они будут нас захватывать. Это начало практически третьей мировой войны. Мы просим всех э, бизнесменов, которые могут повлиять на своего президента Владимира Путина. Вот. О том, чтобы он срочно вывел свои войска. Либо мы будем вынуждены блокировать ваши все предприятия. Это заправки, это банки, это магазины. Мы знаем практически полный список всех российских брендов. Мы не дадим работать той стране, которая пытается нас захватить. Мы сегодня можем выиграть. Народ сегодня показывает, что он может выиграть сегодня в этой войне. Он может выиграть экономически, политически, с помощью чего угодно. Мы пойдем в партизаны. Мы не допустим захватывания наших земель. Поэтому я обращаюсь ко всем, кто может повлиять на ситуацию. Повлияйте в позитивной точке зрения. Хватит лить на нас стресс и негатив о том, что все плохо. Все отлично. Мы победим. Спасибо. И я думаю, что следующая акция будет обязательно с банками. Мы обязательно обратимся. У нас Сбербанк России, БТА и другие банки. Мы обязательно придем Samo ti <laughs>